Клиника Ната Дент, и сегодня мы поговорим с вами о скрежетании зубов у детей, или другими словами бруксизм. Первые симптомы бруксизма могут проявляться не в скрежетании зубов, а таких звуков, как скрип, щелчки по ночам у детей. Механизм появления таких щелчков, скрипов или скрежетаний не выявлен и до конца еще не изучен, но в основе его лежит сокращение жевательной мускулатуры. Тем самым происходит сжимание верхней и нижней челюсти и производится скрип. У детей во время сна могут проявляться эпизоды бруксизма, которые длятся до 10 секунд. Если же у вашего ребенка эти эпизоды длятся дольше и продолжаются в течение нескольких месяцев, то необходимо обратиться к стоматологу, так как эти скрежетания могут повлиять на формирование зубочелюстной системы у ребенка. Итак, поговорим о том, что может провоцировать скрежетание зубов у детей. Первое – это наследственный фактор. Если в семье имеется у кого-то, у мамы, у папы такая, скажем так, особенность зубочелюстной системы, то у детишек также может проявляться. Вторая причина, когда может появиться скрип зубами, это начало прорезывания зубов или смена прикуса. С чем это связано? В течение дня ребенок испытывает дискомфорт, ему хочется почесать десенки. И в течение дня, если он это может решить, скажем так, баранками, прорезывателями, то ночью у него нет этой возможности, и он начинает сокращать мышцы. Третьей причиной, по которой может возникнуть бруксизм, является стрессы. Вы скажете, что какие стрессы у ребенка? А нет, все-таки бывают. Что это значит? Это может быть перемена в семье, допустим, рождение младшего брата или младшей сестры, переезд на другую квартиру, переход в другой садик. Это все эмоционально ребенка настраивает. Из-за этого ребенок ночью может также скрежетать зубами. Четвертая причина является гельменты. Что это значит? Сами они никак не провоцируют бруксизм, но в течение ночи, когда они активно размножаются, они раздражают нервную систему. Поэтому ребенок также непроизвольно может сокращать мускулатуру жевательную. Рассмотрим возможные рекомендации при бруксизме. Первое – это, конечно же, перед сном не играть в бурные эмоциональные игры. За час до сна необходим покой. Игры и различные развлекательные программы можно заменить аудиокнижкой или рассматривать картинки, рисовать, но никаких эмоциональных игр. Второе. Перед сном не наедаться. Что это значит? Ребенок должен ложиться спать не с полным желудком. Почему? Иначе наш желудок работает в ночную смену, при этом посылает импульсы в мозг, а мозг отвечает тем, что он сокращает мышцы. Перед сном ребенку рекомендуются расслабительные ванны. В эти ванны вы можете также добавить травы, успокаивающие хвойные, липовые цветки. И, конечно, немаловажно, разговаривайте с ребенком. Возможно, вы не замечаете его проблем. Это не обозначает, что в глобальном смысле проблемы. Это может быть, что бантик красивее у подружки, или детский садик ему стал меньше нравиться, потому что у него там меньше друзей. Обязательно общайтесь с ребенком и обсуждайте, что его беспокоит. Возможно, причина только в этом. Если у ребенка начались приступы бруксизма, скрипения или скрежетания, нужно обратить внимание на его состояние. Если вы в силах это сделать сами, уменьшить приступы бруксизма нашими рекомендациями, то они пройдут самостоятельно. Если же эпизоды увеличиваются и не проходят в течение нескольких месяцев, необходимо обратиться к специалистам.